І завдяки цьому відбулося багато відкриттів, багато перемог, багато талантливих робіт, талановитих робіт і дітей ми бачимо. І сьогодні у нас вже не перша виставка. Але ця виставка відрізняється від інших тим, що вона виставка графічних робіт. Про це розповість нам Євгенія Водина. Ви бачите. Спасибо всім що ви прийшли. Мне очень приятно, на самом деле я ну, горжусь всеми вами, что... Эм, в общем, горжусь, как сказать. Значит, такая ситуация возникла с детства. Я очень сильно любила заниматься графикой, и даже мама делала акцент на том, что... необычное, непонятная, но всегда хотелось этого сделать. Я пошла, поступила на фотограф нашего Сергея Милушинского. А а да? он называется. А вот. И попала на Олега Владимировича, моего преподавателя по линогравюре. Сразу полюбила этот предмет. Буквально за один урок я узнала больше, чем, наверное, за всю жизнь по графике вообще. И у меня уже на то время был другой преподаватель по диплому, но я сказала, что все, я вот хочу и все. Ну, это моя такая, наверное, изюминка, у меня такой характер. И в конечном итоге я сказала Олегу, что я буду этим заниматься всю жизнь. Я буду этим заниматься всю жизнь. И не только я. Я думаю, что и мои ученики Будут продолжать это дело. Я считаю, что это, наверное, очень сейчас редкий, редко кто хочет или редко кто может и проявляет желание заниматься таким ремеслом. Вот. Я в этом году сделала всего лишь две работы, потому что занятость у меня очень большая была, но я продолжила. Работы своего диплома у меня была тема э, наследие морозли. Я делала на самом деле книжку по наследию морозли, но с Олегом мы делали и на и Спасибо, Олег Владимирович, большое за участие в моей жизни. Я очень горжусь э, тем, что вы мой преподаватель. Да, э, много было у меня там, как бы сказать. Ошибок, которая... она настолько я в нее настолько вникла, что я проработала каждый листик, каждую деталь. И потом я думаю, что в дальнейшем я сделаю на основе этой работы еще и виноградю. Вот. Я думаю, что я не закончу только на этих архитектурных памятниках, я сделаю еще работ, наверное, пять точно тоже связанных с эпохой Морозли. Вот это архитектурные памятники в эпоху Морозли. И напечатаю эту книгу, которую я очень сильно хотела напечатать, еще когда училась и была дипломником. Вот. Тут помимо меня выставлены работы трех моих учениц. Одна из них, вот Лидочка, можно у тебя на секунду. Тут присутствуют три работы. Одна из них это наша, скажем так, эстафетная работа, да. Другая это экспериментальная работа. На самом деле она меня очень сильно вдохновила и она является композиционным центром по пятну и по вообще по своей необычности работы на всей выставке. Да, я даже специально такую рамочку подобрала, паспорту такую подобрала, чтобы она вот именно четко выделялась на фоне всех остальных работ. Вот. Значит, я просто хочу сделать еще одну выставку, посвященную декоративному натюрморту. И сделать, попробовать. Умоляю. Буду умолять, чтобы Лидочка поучаствовала со мной еще в одном проекте с Линой Груйовой. Вот эта работа. Олег, вы Лидочки на работу, мы ее сделали. Я ее даже не высылала вам для того, чтобы вы видели, получилось же, да? Ну, посмотрим. Вот. Работа получилась. Мы волновались вдвоем. Это было что-то. Я говорю, Олег мне показывал, как надо, помнишь, на креветку краску обезжиривать. А, а, а я не успела обезжирить краску до да, этого, думаю, ну все, испортим сейчас доску, и, и все, и там торжим пойдет, и, а я знаю, Линочка, она сразу расстроится, я тоже расстроюсь, мы сядем будем вместе платить, не нужно нам этого, да. И с первого раза получилось, с первого раза, вообще потрясающе. Линочка, а ты расскажешь про вот эту работу? Ну, это, как можно сказать работа ну, мун, мунка, крик. Я решила сделать в графике. Ну, мы определялись долго разукрашивать или нет. В итоге мы решили просто заполнить а, разными элементами эту картину. Ну, вот. Ну, использовать да? цвет, А, использовать да. цвет, Спасибо большое за подсказку. Идем на встречу сюда. Вот, на открытие выставки много вариаций было слов, которые я хотел сказать. Но Ж Женя Евгения Вадимовна практически все сказала. Это Во-вторых, перехвалила конечно меня. Потому что, ну... Все оно хорошо, но, но в но это два. А в-третьих, я хотел бы ее поздравить все-таки с открытием такой выставки. Ежешь масса вариантов, таких как сухая игла, афорт, и разные, разные, разные комбинации, вариации техники и технологические особенности приемов. И каждый из этих приемов его надо прожить, почувствовать, понять, только тогда он... На мой взгляд, получается. И, э, э, я хотел поблагодарить э, Женю за ее настойчивость, усердие, целеустремленность в э, создании этих работ, э, изучении этих техник и технологий. Mm -hmm. И чтобы еще, ну, это я бы сказал бы, что э, я ее хотел поздравить и поблагодарить за то, что лень не замыкается в себе как автор, вот, и не творит на себя, вот, а вот, она учит других вот, тому, что умеет тем, чем владеет, вот. ну и тем, чем у нее душа Поэтому мне кажется, это действительно дар, когда человек не только сам творит, но и есть желание, стремление и настойчивость учить других, давать возможность им это делать и познавать самому. Что вы мне?